Всем привет! Меня зовут Кашляева Татьяна, я основатель международной школы маникюра и дизайна всея Руси Nail Art. Я вместе с моей командой покажу несколько мастер-классов по дизайну ногтей, а также поговорим о здоровье натуральных ноготков. Для работы мне потребуется первый дизайн, который я вам покажу, мы его назвали «Космос». Это такой космический дизайн, но я вам скажу сразу, что вы можете использовать любые цвета. Но мы подобрали более темные, чтобы было приближенно к ночному небу. Для работы мне потребуется темный синий гель-лак, можно использовать черный, тоже будет очень красиво. И я покрою ноготочек темным цветом. Покрываю плотно, укрывисто, так, чтобы у меня не было никаких проплешин, просветов. И отправляю на просушку в лампу. А пока у меня в лампе находится ноготок, я сразу подготовлю фончики для остальных наших дизайнов. Следующий дизайн у нас с вами будет такой приближенный к морской тематике. Но опять же повторюсь, вы можете использовать любые другие цвета, будет смотреться тоже очень красиво. Для основы я возьму молочный цвет и также покрою ноготочек. Он у нас так немножечко полупрозрачный цвет. А следующий ноготок я покрою белым цветом. Также плотненько. И отправляю на промежуточную просушку. Значит, смотрите, у меня уже фончик темно-синий готов. Далее мне для работы потребуется любая губочка. Губка только не использованная, да, не выушенная. Расскажи, что за губка у тебя? У меня обычная губка для мытья посуды. Я ее нарезала маленькими квадратиками и ей, соответственно, буду работать. Напитываю промакивающими движениями и рядышком также об фольгу я лишний излишек материала убираю. И после этого путем нажатия своей губки на ноготочек я начинаю ставить в хаотичном порядке. У нас получаются, знаете, такие точулечки очень красивые. И отправляю на промежуточную просушку. Промежуточная просушка у нас много времени не занимает, ну буквально 5-10 секундочек. Пока у меня ноготок находится в лампе, я готовлю второй цвет, я его также напитываю в губке и также рядышком излишечки об фольгу убираю. Достаю ноготочек и также в хаотичном порядке начинаю путем нажатия добавлять свои точулечки. Девочки, смотрите, можно делать в любом хаотичном порядке, как я уже сказала, в любых цветовых соотношениях. После этого, девочки, видите, у нас получился такой красивый эффект. Я отправляю в лампу на промежуточную просушку. Следующий дизайн у нас с вами будет капельки. Тот ноготочек, который я покрыла молочным цветом, я перекрою поверх насыщенным голубым цветом. Перекрою плотненько. Для чего сейчас расскажу. Фончик. Смотрите, вы сейчас все поймете в процессе того, как я вам буду показывать. Значит, смотрите, я голубой цвет нанесла. Дальше мне потребуется топ с липким слоем. Топ с липким слоем я капаю себе капельку на палитру. И возьму кисточку. Кисточку беру толстенькую. Ну, для меня она толстенькая, потому что мы в работе используем две кисти. Одну кисть мы выстригаем. Взяла кисточку и топом без липкого слоя начинаю капать в хаотичном порядке точечки, капельки у нас получаются. И почему я выбрала именно синий цвет, да, для того, чтобы у нас появилась такая немного морская тематика. И посмотрите, я капнула точечку, и у меня уже виден мой предыдущий фон. Я ответила на ваш вопрос? Супер. И смотрите, я опять же повторюсь, да, то, что вы цвета можете делать абсолютно любые, совмещать, и они будут смотреться очень-очень красиво. Вы можете размещать свои точки также в любых направлениях. Сверху, например, снизу, посерединке, на уменьшение. То есть только тут играет ваша фантазия. И отправляю на промежуточную просушку в лампу. Пока у меня ноготочки в лампе, я вам покажу следующий дизайн. Он называется «Текстурки». Это, знаете, такой эффект камня в разрезе у нас получается. Очень красивый, прям да, эффектный. И тоже тут только безграничная фантазия. Я тут подготовила несколько цветов. Давайте возьмем темно-зеленый цвет.
Смотрите, я капельку материала капаю на палитру темненького цвета. Дальше я возьму зеленый неоновый, это кислотный зеленый неон, и в центр своей темной капельки я капну зеленый неончик. Сочетание цветов, да? Я могу взять еще белый цвет и капнуть в серединку уже своего зеленого неончика. И могу потом опять взять темно-зеленый цвет. Так, куда я его только? Ага. И маленькую капельку добавить в свой белый. То есть мы создаем, знаете, с вами такие небольшие переходики. Дальше вы можете взять апельсиновую палочку, любую тоненькую кисть и поразрезать вот эту смесь, которую мы сейчас с вами сделали. Поразрезать в разные стороны. В диагональки, сверху вниз, слева направо. А далее для работы нам потребуется любая широкая кисть, плоская широкая кисточка. Беру ноготочек, лопаточкой своей кисти, знаете, как лопаточкой я нагребаю свой материал на кисточку. И далее переношу этот материальчик не спеша на ноготочек. Также в любом хаотичном порядке. Могу выложить сверху, могу выложить снизу, могу заделать и весь ноготочек. То есть тут все только, опять же, ваша фантазия. Если материальчик у меня немножечко подзаканчивается, я опять лопаткой набираю материал и добавляю, да, то есть сверху вниз мы прям не размазываем его, постоянно добавляем, чтобы у нас с вами был узорчик. И у нас такой получается с вами красивый эффект камушка в разрезе. Опять, это может быть и мрамор, это может быть, ну, камней большое количество, да, любой камушек, который захотите. Просто возьмите фотографию, посмотрите примерно по цветам, как он у нас выглядит. А если материал у нас достаточно большое количество материала сейчас на ноготочке находится, мы можем взять любую салфеточку, промокнуть ее в жидкости для снятия дисперсии в спирте, да, любую влажную салфеточку в любом случае, да, и приложить. И она у вас заберет лишний материал, который он у вас, если имеется. И отправляю на промежуточную просушку. Но просушивать здесь надо, девочки, побольше, уже секунд 30, да, для того, чтобы материал у вас успел высохнуть, иначе он у вас съежится. Арина, скажи, да. пожалуйста, что значит промежуточная просушка? Промежуточная просушка, это, знаете, я называю, чтобы не ждать полное количество времени, да, установленное, там, допустим, 30 секунд, а для того промежуточная просушка, для того, чтобы у меня материал немножечко схватился, и чтобы я в целях экономии своего времени продолжала работать. Я взяла золотую гель-красочку, очень красивая гель-краска, и возьму небольшое количество себе на палитру. Вот мы с вами камушек в разрезе сделали, а далее немножечко подукрасим его. Тоненькая кисточка мне потребуется, и аккуратненько могу добавить в кое-каких местах золотые фрагменты. Я добавила фрагмент с золотой гель-красочкой. Отправлю на промежуточную просушку, то есть не полное время, да, чтобы у меня материал немножечко схватился. И далее возьму черную гель-красочку, капельку черной гель-краски себе также на палитру. И уже возьму более тонкую кисть для прорисовки именно тонких линий. Мы обычно нашу кисть, вот эту вот рублев, выстригаем в иголочку, то есть уменьшаем ее вдвое, собственноручно. И также черной гель-красочкой кое в каких местах я добавляю черную свою прорисовочку, черные фрагменты. Максимально тоненько стараюсь сделать, да, тогда наш рисунок будет казаться более ювелирнее и сложнее смотреться. А вот вы работали и гель-краской, и гель-лаком. А чем они отличаются друг от друга? Гель-лак – это более жидкая консистенция. Гель-лаком мы в основном как бы рисуем, но когда что касается именно тонких прорисовок, мы уже работаем гель-красками, так как они более густые. То есть гель-лак – это материал, которым мы покрываем ноготки, им же мы можем рисовать, правильно? Да. А гель-краской ноготки? Гель-краской мы ноготочки не покрываем, мы используем их только для росписи. Спасибо. Пожалуйста.
Но опять же, девочки, да, где выделять? Тут все фантазия. Вот где видите, что хочется добавить, возьмите, добавьте. Добавила и отправляю на промежуточную просушку. Девочки, пока он у меня будет в лампе, я достану те 2 ноготочка, которых я уже сделала, и покрою их уже. Завершающий мой этап – это топ без липкого слоя. Арина, у нас есть время, можно будет прорисовать их. У нас есть время, еще можно прорисовать их будет. Я добавлю, пузырики, конечно, да, конечно. Звездочку. Это еще не все. Отправляю в лампу. Второй ноготочек. И также топом перекрою свой камушек в разрезе, свою текстуру. Далее, девочки, у нас пойдет прорисовочка уже белой гель-краской. Беру небольшое количество материала себе на палитру. И для работы мне также потребуется моя маленькая тоненькая кисточка. Вот я пузырики взяла. Я, знаете, для того, что сейчас они смотрятся у нас немножечко блекло, да, они подсливаются, я возьму и выделю их как раз белой гель-красочкой, обведу центральный. Далее у меня мой космос. Я нарисую несколько небольших звездочек. Звездочку я буду рисовать от центра, начиная, сводя на нет свою линию, чтобы у меня линия была в конце тоненькая. Поставила точечку и из точечки повела линию вниз. Далее с этой же точечки я линию повела вверх. И видим, у меня на конце мои линии сходят на нет. Также от центра я повела вправо, и от центра я повела влево, получила свою звездочку. Вы можете делать их разноразмерными, не обязательно одинаковыми, да, где-то побольше. Одна пусть у нас будет с вами малышечка такая маленькая. Отправляю в лампу. И возвращаюсь к текстуре. Текстурой мы также белой гель-красочкой подвыделяем некоторые фрагменты там, где вы это посчитаете нужным. Чуть-чуть буквально. Прошу прощения. Тоже всего там несколько линий. Не перебарщивайте рисуночек. Девочки, я очень быстро покажу. Я фончик, опять же, вы можете делать любой. Фольга у нас продается, она, знаете, она бывает разных цветов. Помимо того, что она бывает глянцевая, она еще бывает матовая. Она также смотрится очень эффектно и красиво. Покрываем ноготок, отправляем на промежуточную просушку. Хотя нет, пошутила, не на промежуточную, а просто на просушку. И пока у меня ноготок в лампе, я готовлю фольгу. Нарезать не буду, так как времени у меня мало. Значит, смотрите, фольгу мы отпечатываем матовой стороной. Вот если вы посмотрите, у нее есть матовая сторона, а есть глянцевая сторона. Отпечатываем мы матовой стороной большим пальчиком путем нажатия и отрыва. Знаете, вот как депиляцию делают, примерно представляете? Но зато понятно. Смотрите, фольга у нас отпечатывается на липкий слой. Когда у нас материал просох, у него появляется дисперсия, это липкий слой, он у нас прилипает. И путем нажатия хаотично, посмотрите, я раз надавила и убрала, видите, как получается? И эффект тоже можно делать, можно весь, можно сбоку где-то приложить, там справа, слева, смотрится просто потрясающе, да, казалось бы, там всего несколько движений, у нас с вами будет красивый маникюрчик. И после этого мы ноготочек также перекрываем топом без липкого слоя. Я надеюсь, вам это было полезно, да? Спасибо вам, девочки, большое, очень приятно с вами поработать.